Команде природа наш. Привет! Команде Нежданчик наш. Привет. Мокренькая, пахнущая. Да, ох и нападение. Ох, наиграемся, блядь. Понятно. Все, спокойненько работаем, продаем игрочков. Тайм-аут. Внимание, смотрите, там линии, там свистнули, надо работать. Ну да. Собрались, разошлись по углам. Блять, сажали не туда. Первый мяч. Побежал, Подумай, Лёха, подумай. Можно чуть заступать, там где поле неудобно. Ну я не помню, вообще не поменялось. Так ему иди глубже, иди. Вы белые забирали, что вы снимете. Юр, не тяни к нему мяч. Касай! Готов! Ну, давай! Давай, блядь! Дима, спасибо. Надо ворота подхватить, Юр. Кто забери, Дим? Кто его может забрать, скажи? Поджали. Подсказка, Юр. Садись, Юра, садись! Смотри, востри. Можно? Ой! А Костян тоже снимает, да? А ты и одну у нас или? Он в Первомайске, да. А не, вечером еще 7:30. А, ну то есть со мной одну. А у тебя сколько? 4. Здорово, в него, Лёх. Че? Сейчас, Юр. Лев! Нагоняй, Влад! Даже он уже телефон, уже Дима, лицо! Жаль, Лёх. Убирай! Юра. Хороший. Вот, сам. Опять Лёха, ты побежал! Не надо думать, где ворот. Манишки нет? Мать! Где карточка? Димон! В кармане в синих карточке. Ой, мать. Лёх, а что ты Дальше! Хорош! Сзади, Дим. Дима, блядь! Есть! Точнее, Юр. Майки! Юра и Дима на своем. Да! Ру! Димочка, давай. Рядом добил. Тебе ж любую вообще, любую. Главное, чтобы номер не повторил. Ты знаешь номера свои? Ударом, Лёх. Хорош, Лёх. Народ. Право, подумай. Сзади! Два. Чего вы, ёпта, я вот там, блядь! Да Да, ебать! Лёх. Назад один! Мата, пожалуйста. Найди! Есть! Это. Лёха, твой край, Лёх. Можно заступать немножко. Шире, Игорь. Спеши. Ладно. Все, долго, Игорь, блядь. Ну долго как ты это делаешь. Успеть, Лёх. Не. Есть, Игорь! Игорь, води! Свена, есть?
Можно чуть в поле, можно. Ну, чуть-чуть. Твой водящий. Давай, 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 давай. Лучше аут. А не надо ты мне кому ты скид выделять. Хорошо. Влад на своем, Влад. Взял экспрессик такой, ну, знаешь, матчей, наверное, 12, ну, не 12, матчей 10. Короче, Смотри, смотри. ну все, зашло. И взял этот Утрехт. Думаю, с ничего взять на выезде, а не с Рода. Рода на предпоследнем месте. Утрехт там что-то на 6-м. Влад, смену, Влад. Думаю, с ничего взять. Или просто Утрехт забьет. И взял Утрехт забьет. А с ничего даже, кажется, 5-0. Сзади играет. Один этот пробил. Рода. Да. Блядь, ну какой, блядь, я смотрю, Утрих так забивает, мне все, да. Рода на предпоследнем месте. Не забил. Да, такой перепад, да, вчера мороз. Да, ну. А там на Новый год видел, дождик. Да? Так всю неделю там дожди, блядь, это. Блядь, Реал проигрывает уже, ебать. Уже проиграл? Красавцы. Слышишь, а что это? Алара, что, работает? Ну, пока нет. Эти выходные Макс сам. А Макс означает, да? Выше, выше, выше. Не встречай, Юр, нижче, нижче. Лёг, Лёг. Юра, доиграй, Юр, Юр, бежать ногами, а не сзади. Вот, вот. Ради есть. Дима уже. Оранжевый. Все, можно, можно. Так, Галя, давай. Раскурать, блядь! Край, край! Хорошо, Еще, Дима, дай! Дима, твой игрок! Хорошо! Нах, нах! Бежать! Вот, разобрал. Леха, дальше. Сели, сели. Иди! Хорош. Так же разыграй. Иди, лезь! Взяли своих, лево, Лёг. Лево два. Лево, лево. С ним, Лёг, с ним. Юра, сзади, Юр, все, отвалится, Юр. Да выбивай, не надо в эту, вот туда выбивай, орёл. Ниже мяча, Дим. Уже ниже мяча. Завтра ж игры, ты в курсе? Есть, да? 2 игры. На каком поле? На 15-м, 8 и в 9. А кто играет? Ну мы в 9 и листом, и там Сэмбол. За листом, да? Давай, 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 садитесь. Ну как на это награждение, расскажи. Ты, Кто-то нажался? не знаю, Олег, я как-то... Дима, Дима, Дима!
хуйня. Дайте смену. Дайте тоже, да, пацаны. Блядь! Дима, набирай назад, блядь, или поменяйся. Влад! Поводи, Лёх. Даром. Даром. Ну, знаешь, если бы там с командой бы как-то это... А так посидели, это, знаешь, чуть-чуть выпили, это... Ну, время как-то пролетело, смотрю, уже 1:30 игры. Поехали домой уже, А наверное. во сколько началось? Ну, приехали где-то к 9 вообще, а началось оно поздно. Должны были 9:30, но позже начали. Аккуратно, аккуратно. Игорь, давай! Что, нету, да? Димон, блядь, играй в пас, не заёбни. Удар. Удар. Ну, блядь. Пацаны, блядь, игроков возьмите. Что это за хуйня? Ой, все, хорошо, все. Тебе нужно Дурачков найди в центре, ось, Лёха! Шире, шире, Леша. Не, Лёх, пад, тут уже на центр. Игорь, Игорь, Игорь. Леш, не отпускай игрока, Леша. Это, блядь, песня. Лёх, давай, Лёх. Наташка звонила, говорит, что вы все едете домой? Куда ехать? Юр, иди, иди. Шире есть. Дали один. Да. Лёх, все. Хорош. Даром не пропадает. Номер 9 автогол. Давай на своей, не верь. 3-2, дальше. Дальше. Подпиши, Лёх, подпиши. Сам. Лёх, ударом. Номер 6. Ну, а это, слышишь? А, вам нормально. Да, да. Назад, Да. не лезь. Бей выше, Дим. Дай. Лара тоже расстроена, да? Решай сам. Да ну как-то... У меня хоть работа есть, Олег, а я, получается, это сейчас, блядь... Ты выпустил мяч из рук и повторно взял. Ворота не идет. Вторую или второго игрока. Поставить. Товарищ судья, тайм-аут! Тайм-аут! Быстренько. Так, смотрите, во-первых, мяч чуть-чуть левее смещен. Во-первых, как всегда, первое, возле мяча, Дима, показываешь, первым не даешь, катишь вторым. Влад чуть шире, только не прямо возле мяча, а на шаге от него. Третье, Юра, не стой на штанге, ты стоишь, а стой в дырке, чтобы в тебя можно было отдать передачу, ты в касание дал. Не прижимайся к штанге, а стань вот так вот, они ставят 3 в одной, 1 на дальний. Ты должен стать шаг от штанги, чтобы тебя ударили, ты просто ногу поставил, и была возможность тебя ударить. Влад, ты принимаешь, ты на ближний, ты принимаешь или бить, Понял. ворота, или бить. Я понял. Все понятно, ты первый не даешь, ждешь. Первый раз замах, потом как. Шаг от штанги, чтобы тебя ударили, ты как вот я от тебя залетал. Игроков распредели, кто к кому бежит. Влад, правее, Влад! И ближе к воротам! Ближе к воротам! Здорово! 5. Хорош. Делать нихуя не надо. Не лезь.
Двое. Хорошо! Хорош, хорош, хорош. Идем назад. Дим, не теряй, Дима, не теряй. Я сюда с ним стою вроде бы. Ну это поздно, ну я подошел, никого не было. Подошло 5 человек, мне дает. Один сзади. Влад. А тебе Влад. Быстрай, Влад. Ужимай, ужимай! Нельзя. Выбей куда-нибудь. Все хорошо. Длинная, Влад, край. Все правильно, умница. Так. Дружка и Влад остаем. 2-2. А ты за Реал или что? Там поставил. А И победа, и больше 3. Блин. А какой второй тайм уже? Хорош, Лёх. Хорошо. Ворона, Лёх, что крадёшь? Не надо делать, Влад, Лёх. Сели. Кто тебя учил так между обутым? А я, Юра, Кто центр? Дим. когда в Майдан Дим, шел, Дим. говорил Востюкам, что будет плохо, что у людей не будет денег, Что вы стоите смотрите, ебать? что, блядь, не будет денег, будет меньше команды. Конечно. Я согласен, это все. Больше, чем в 2 раза команд меньше, чем лет. 6 лиг. Той зимой было, по-моему, 9 или 8. 9, 8 и вышка, да, по-моему, было? или 9 и вышка. Не, 8 и Илья, вышка. своего контролируй. Илья. Ну или 8 и вышка, да. Ну. 8 и вышка. 9 лиг было. Давайте здесь, пацаны. Леха, дальше. Ой, туда, ну режь. Набирай, сядь. Аккуратненько. Дима, Димон, перемещай. Лёх, Играйте справа тебя ближе. никого нет, значит твой руку самый правый. Я видел. Бросай. Он же с нами иногда по вторникам, это Костик. Двое. Ну так Костик дал. Он же с нами иногда по вторникам, когда людей нет. пробрасывай. Лёха, проси, Лёх. Игорь, на своем поменяйся, Игорь. Дай. Кося, блядь, Юра. В одно давай, дом! В одно давай! Дима, ти забіг. Ви бачили? Це тоніка яка, а? Уже, Льош. Вон Влад дивись, Влад дивись. Шире, Дима выше, Дима выше. Ниже, Леша. Леш, садись ниже, закрывай угол. Хорошо. Лысый, ты дал ему. Саня, перед собой держи. Леха! Юра, касание. О, 8 номер. 17. Дима, если они будут возвращаться, назад, не лезь. Защитя, Дима, давай работай. Давай бегай, Дима, ниже мяча. Дима. Давайте смену. И шадовжики такие для 6 лиги, они Да? куда-то вышли. Начал забивать. Брат, Главное не закончить на этом. они вчера этих вынесли. Здорово, Лёх, здорово, кто берется, правильно. А с кем они играли? Живчик или нет? Не жить? Не. Живчики играли с коллегиями. А, с ХЧК. И как? Короче, ХЧК легко вы там 4-1 вело, 7-4. А потом
Минутки за 2 до конца 7-7. Можно, можно! Короче, чтобы ты понимал, Набоя привез мяча 4. Из них 2, подключавшись, и в простых ситуациях отдавая мяч чужому и в пустые ворота. Причем при счете 7-7 8 такой забил. Он в центре поля отдал не точно пас и туда сразу в пустые ворота. Понял? Представляешь? Да. И он ни одной ошибки не признался. Он все пихал, что то не так открывается, то не бегает. Ну понятно. И пихал, и там бешен. А привез реально он мяча 4. Вот 2 именно после обреза пустые ворота, и 2 так еще. Блядь, что Понятно. смешно просто. Я рад. Что. Думаю, 7-4, 7-7 был. Юра, дальше, дальше. А там же ж в ХЧК играет этот должен. Добкин. Не знаю. Ну вроде бы. Не были молодые. Там... Привет, Вовчик, победил? Не забил же его? У тебя? Ну это вы на эйфории медалей золотых еще. Ну как? Там этот Джека, он арбитр. Ну у нас в коллегии, ну большой футбол. Он там работает преподавателем. Ну да. Как его забыл? Женя. Лыков. Да. Вот же за него мне Санек и говорил же, что. Что? Ну, что это самое. Он у него спрашивал, это тот. А он говорит, да, это тот. Да? Доктор? Да. Что учится там, да? Ну, вроде бы. Он 2000 года, это от того брака. Игорь, в центр выйди. Чтобы атаки было начинать. Горячек обрабатывай, не пропускай. Давайте сменку играть 2. Нет, он сказал, но со своим блоком. Давай, вперед. Мяч! Не успел. Надо успевать. Блядь, середину, кто куда? Юра со своим. Юра, Влад, на своем. ниже, пускай горячим. Троечку открывайте, я просил же сам. Не забивают. Тварь, Роналдо, этот хуев, блин. А Сосуном он по 6 забивает. Вот, забей. Давай, за следующим, да? Да, покажи, что тебе золотой мяч дали, да? Такие как китайцам, блядь, привезли, блядь, японцам, типа. Хорош, Лёх. Двое, удар, Лёх! Молодец, ничего. Игорь, отходи, игрокай, не думай долго про это. Правая свобода. Игорь, ты спишь. Игорь, на день рачка. Сзади тебя живет. Мать есть, сзади. А он не смотрит. Давай еще один. Что такое, Леша? Назад! Приводи! Даже Не спеши! Да не спеши! Последний! Его! Пацаны, сзади два игрока. 4 вас, 4. Еще пас! Еще! Да пас дай! Грушка, я тебя сейчас посажу на долгие годы. Идут, блядь! Хороший, Алёк! Пас! Он потом будет и не смотрит. Дима, право! Пробуй! Раньше горячий. Набирай! Не спеши, все, пас, не спеши! Грушка, смену, грушка. Да я понял, иди сюда.
Двое, удар! Давай, давай. Назад. Пойдем, пойдем. Сразу. Заиграй, Ир. Делига, ты беги до него. Чуть-чуть, Ир. Хорошо. Быстрее, быстрее. Еще, Юрка, еще! Давай, Юр. Хорошо, Юр. Юра на своем. Игорь, девятку, Игорь. Дима, 20. Блядь, Дима! Дальше! Назад, назад. В этом момента сыграл чисто по голове неправильно. Видел. Будет фол. Я не специально, не успел. Ну так, его сделал брать. Время можно? Дай. Давай, еще полминутки, давай. Снег, вот, Вот. Серега, играй! Развлекаться на поле. Давай поиграем, Вася. Дима, ты-то ведущий туда надо. Ты там. Блядь, пацаны, кто еще? Давай, видим, 15 секунд, давай. Хорошо, давай. Сразу мысль поднимается, игроков находь. Право дома, выходи к нему. Все, хорошо. Еще Влад с ним. Серый потерял игрока. Играйте игрок с игроком. Хорош, Мать, поднимайся. Закрывай, ниже. Либо чуть-чуть бой лево, Серый. Считай! Шестерка своя. Хорошо. Юра, центр, закрывай. Садись. Давай, Май, Играй! Здорово! Играй. Леха! Играй! Хорошо. Дима назад! Пойдем. Право! Хорошо. Да нормально, я пошел. Сразу. Юра, ой, не надо делать видимо. Хорошо. Попадаем в ворот. Держи назад. Давай, игроков сразу нашли. Поджали. Первый. Отлично. Хорошо, играем на последний. На свисточек. Леша, подбеги к нему. Там закрыто, выйди вперед. Вот ищи, вот, куда? Бери своего. Дима, нынче, давай. Двое, быстрее! Смотри нагрузку, посмотри. Блядь, он хотел отдать хотел. Набирай. Надя! Бля, он не идет. Я хотел реально отдавать. Юра. Поколдуй, блядь. Петух, блядь, забегал. Ладно, дай! Он забил с пенальти, блядь. А он только вот то и... Дай балл. Касание дай, убегай. Единственное, спокойнее. А еще много играть. Давай, такой! Я в перерыве смотрел 70, Ну так тут хуйня. 78-я, по-моему. Минут 15. Центр закрывай.
Там, блядь, удары в 16-3, блядь, там. Я не пойму, надо ж забить там. А, ну тогда завис. Угловые 11-2. Бежать, Лёх. Зидан сейчас страхнет. Сам! Дальнюю! Давай, Вадим, быстрее! Надо ж как-то забить. Ну как не забить его, я не понимаю. Логично. Ёбаный, блядь. Да, ну! Лёх, красивее, еще! Ай-яй-яй! Шайтан! Блядь, красавцы вообще, пацаны! Ручка и Юра на своем! Шола, не шола! Отворот! Все, Мик, успокойся. Сейчас бы цепанулся чуть-чуть. Да. Мам, рядом было. Сам бы ножку поставил. Скажи. Да, ну вот это высшая математика. Сзади идет! Сам, Лёш! Сейчас я переложу вот сюда телефон. Сделаю Карлой Марлой. И петух заберу. А этот играет Бензема. Веди игрока, Первый уведи гол на забил дальнюю, Бензема. уведи еще А дальше. у тех один какой-то Брюс-Ли, 2 гола. Красавчик. блядь. Сейчас если Брюс Ли еще хит-трик сделает, это. Да ну нахуй. Мне надо 4-2. Хотя бы 3-2. Там расходик получился. Майк, к нему, Майк, выходи к нему! Выходи! Хорошо! А тебе поступает сигнал? или нет? Дальний, Кош! У меня тихо, у меня тут... Ну, я так в кармане я не слышу, вот когда... А, я понял. Ну, если в тишине, там, да. Надо я так посматривать. Потому что у Андрюхи вчера слышно было, как Манчестер забивал. Ну да, у него... Ну, у меня тут что-то, блядь, с этим. Индикатор звука, блядь. Лёша, отдай, Лёша! 5! Я не отдав би, так? Я все 84. Охуеть. А надо 2, да? Надо еще хотя бы один, чтобы расход был. В одном, чтобы победа чисто, а в другом... Еще назад шаг. 15 номер. 15 номер, да, может. Не виходь. Володиниш, удары 24-6. Как можно? Ой, пидорас. Не кидайся, пожалуйста. Каляки-маляки. Настроили. Спокойно, сосмотрелись. Лёша ниже, чтоб пол закрыть. Другую. Хорош, давай, Майк, попадай. Кто там бил? Подойдите к нему. Хорошо, дальше. Подойди. Все, с ним. Юра есть. Юра! Хорошо. Решайте, вас трое, пацаны. Ой, хорошо, Просматривай. хорошо, давай. Что еще надо, пацаны? Трошки надо успокоиться. Димон, притянгуй! Нельзя! Дави его! Давай! Там центр же дай. Дома есть. Давай. Ты там не нужен. Второй. Все. Ниже, Лёг, не выходь! Ниже, кажу! Ниже, блядь, не выпирай! Теперь, да. Вот, хорошо, Леша есть. Игорь сам, Игорь набирай. Ты отдашь ему!
Можно. Один останься, выдумываешь, а? Сам! Оро! Пас! Отдай! Миша, хорошо сам! Третьего тайма не будет? Я боюсь, что как бы не рекламный это ход какой-нибудь. Не знаю. Дальнюю держи! Не знаю, там Кубок Кольцо вот это. конечно. Ну да, по-моему. Короче, вторник стрелка я не буду палить. Именно Мне нельзя. Спокойно. Сань, давайте, Блядь, не Кубан Роналдо, блядь. 60-е 2-2, пидор, полчаса не может забить гол, блядь. Кутук нахуй крашеный, блядь. Сука, ну. Какой-то Брюс Ли, блядь, его был, блядь. Я не пойму. Метр 20 ростом, блядь, самый высокий. В прыжке. С кепкой, блядь, да? Право, Влад, уже все, смотри, он уже встречает. Двое. дай в край! Миша, не спеши сам! Хорош, горя! Красава, Дима! Быстрее! Надо техника к технике. Ты туда на нас меня! Блядь, блядь. Попроси центр, Юр. Так, вот. Назад! Далее. 89. Надо в дальнюю, да! А сейчас еще минутку и забьют. Ой. это. Если забьют, я буду рад. 25-6. Влад, садись его ниже, Влад! Вдвоем! Бежи, набирай быстрее, блин! Ногу, Юр. Ногу. Еще. Леша, набирай быстрее назад, а не труси! Ну, сейчас здесь забьют оранжевые и там. Саш, давай на смену! Центр у меня есть дома. Два гандона. 90. Лево потеряли. 25. Чуть не ударили поворотом. Надя. Встречать, подумай когда. Он, оказывается, бежать умеет. Быстрее! Что это? Что это? Петухи там. Ёбаный. Забегите, блядь! Задроченный. А, что ты стал? Так а Кем? 2-2. Дивися, блядь. Там пенальти. Ты еще это стоять, Вы забейте пенальти. Сзади, Лева. Креста. Втроем уходит. Дима и Леха на своем. Хорошо, Влад, прикрывай корпусом. Руша! Ой! Саш, поменяйся, я тебе говорю. Почему вот не забить гол? Давайте отдыхать, ты бегай, ты ничего не делаешь. Да при чем тут секунды? Я тебе Просто забить гол. Мне не надо. Забейте третий. Идите бухайте. Леш, Владу! Рушка. Смену. 25-8. Еще те атакуют. Я не понимаю. Сейчас еще я тебе говорю, Брюс. Зачем 2-2? Пусть лучше Брюс Ли выиграет. перемещайте. Бежать. Не спеши, остановись. Блядь, Ер, не надо в тупу бігти на них. Леш, не приводи к нему игрока. Шире стань. Я знаю, куда надо положить. Вот сюда. Оп, все. Влад, сам. Даня, Лёх. Хорош, Влад. Чуть шире. Дима! Дима, принял, пробил.
Что я прикрыл? Ну так только и дело. Марчик! Да Игорь, блядь, не пожал. Шире, шире! Игорь, читающий, Леха, право. Ой, Игорь, не бросай его, вот твой. Дай, Вот, блядь. Съедайте их, они не знают. Матч к нам, да? А я не знаю. Ну, а других игр нету там. Мяч. Леша, дай мне. В половину сюда. Плюс чуть-чуть же ж как раз опаздывали ж, да? Синяки выиграли. Бежать домой. Прижимай, прижимай, прижимай. Леша, Еще. шире! Все, вот он. Спеши! Что там? Что, закончили? КТЗ? У кого? Давай, побольше назад. Води! Леха, Синие. пацаны, и назад можно тоже отдавать. Как? Лезьте на лоба. Закончили? 93 Лево не лево не лево. 93. Там, Игорь, есть зона. Опять бежать, бежать, бежать. Шире стань, Лех. Леша, Леша уже есть! Еще. Ну да. Миш! Ай, на не паш. Да не мяч, Синие. Лех, Не надо трогать, ребят, мяч пока не выйдет. И два. Плеча, плеча. Отворот. Да же. Реал вонючий. Да на мяч не пойдешь, Лех. Догоняй, догоняй сам! Какие-то узкоглазые. Назад, ой, Игорь. Больше ты подбедай. Все, спокойно! Все, закончили? Помогай, помогай стоять! Дай гол. Оп. 95. Перерва будет. Соси Хорошо, Влад, забирай сразу! Неудобно было давать бы, принял бы, потом. Рональдо, что ты, блядь, обосрал. На себя, блядь, на свою прическу. Не, нельзя. Хоти хоть раз под удар, Димон. Пошел. Сзади, сзади, Влад! Ой, красавчик! Удар, Влад. Головой. Я сам... Блядь. Встречать за своими. Димон, набирай! Кто нахуй под меня? Ты не даешь. Ты, блядь, всю игру никому не даешь. блядь. Да никого нету, кому я дам? Все, спокойно. Ну показывай, судья. Водите мяч, пацаны. Не водят. Мяч, судья. Мяча на поле. Ты не добьешь, Дим. Красава. Не делай этого. Почти заберут. Выбыть туда. Да куда ты не надо? Блядь, ну что это? А, фол? Я видел, мать. Владик, ну стал смена на следующую. Новый игрок у меня один первый. Ну как можно 2-2? Полчаса не забивать.
Ты не выиграешь. Ладно, выиграешь. Ребят, давай. Бешеные. Хорошо, Йозик, хорошо. Аут. Сейчас я поменяю. Тайм-аут. Тайм-аут. Я скажу, лучше по морозу, чем по вот этой сырости. Влад. Да, Блядь, противно так. блядь, просто. Скажи. Хуя он должен тайм-аут. Блядь, ну нахуй. Я говорю, еще кому объяснять? А? Кому? 6, ну. Помните, як ми Проси ниже, Лё! Лё! Дима, скачи ниже, Дима. А кто встретит? Первый, встречай! Кто? А просто кипера, нафиг молодец! Миха, проси, Миха есть. Бежи! Да! Сзади, сзади! Сохраняй мяч! Ребят, мини-футбол нельзя. А ты сейчас уходишь? На 15-е. Снимать тоже? Ага. Потом 3 часа перерыва. Схожу домой, покушаю. Погреюсь. Хорошо недалеко. Бриться, что тебе? Для судьи нормально. А? Ты судьи побрить. Я говорю, покушаю. Нет, погреюсь. Погрею. Побреюсь. Ёпта. А не. Я сегодня только брился, это занапто. Ну да, я Влад, право, встань, Юра, встань на свою позицию. Юра, шире. Правильно, что, Лё? Давай быстрее, Са! Води. Развернулась! Оп! Вот ты встречаешь! Берегите, пятеро, шире, Влад. Один! Мы сейчас посмотри, Обыгрывай бей. Сара, Влад, скачите. Построили. Води, Миша, води, Ми. Води мяч. Здесь я играю. Вот твой Выводи! Сука, выводи, блядь! Лёха, ручка, смена. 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 Ты хочешь гол забить? Хорош. Лёх, где, Лёх? Скакивай, Дим. Есть Влад еще. Миха, попроси край, Мих. Иди сам, Поляков, давай! Влад, твой, Влад, Лёх, в центр не уходи, Лёх.
Давай, давай, давай. Слишком широко, пацаны. Здорово. Ну Быстрее, тут попроси, да. Быстро побежали. Спина, ребят, Ну, он рукой будет. И я думал. Юра. Так прыгал. Центр не дай, центр не дай. Вот он. А вы говорили. Подойди. Слышишь, а какие призы были? Грамоты нет, да? Ну, грамота, да. Как обычно. Ну, одна грамота, один кубок и каждому по медали. Есть другой, есть. По футболке. Поверь, каждому футболка и медаль, Да. а на команду грамота и кубок. Да. Как обычно. Есть 50. Дай! Встречай, Ярик. Мне хорошо 2 бокала и Костику по 2 бокала с этим. Чем? Ну, с эмблемой металлиста пивные. А, да? Ага, у меня уже 4 таких. Хорошо, так знаешь это. Кто-то придет пивка вдруг попить. Ну да, да. Знаешь, чтоб одинаковые. Я-то его ж не любитель. Ну да. Согласен. А Варе Ващуку по футболке. Ковачук лучший хронометрист? Ну да. Это он сам себя назвал? Наверное, кто. Я ж не знаю. Играй, проси, Лёх. А кто судей был? Лёха, проси. Костика. Но его не это самое. Какого Костика? Семенюк. Но его не было. Сюда же верни. Ну, а вот не, я вообще говорю, кто судей был? Я никого не видел. Ну, на Бойченко был, как они выиграли, ж они же с Второе командой. Ну да. А так я никого не видел. Они ж ходили в шашлычную ж там. Тогда же. Кто? Ну, Иваненко, Андрюха Швец, ж. Витя ходил, Абрамов. Ну, да, я знаю. Я домой. Я, блядь, весь день с детьми, потом здесь, блядь. Они мне понятно. говорили. Ко мне тоже, я говорю, Лар, ну давай я скажу, потом в Радмир подъеду. Она, ага. Знаем мы это, говорит. Проходили, да? Да. Не, она говорит, я знаю, что ты приедешь, только какой. Ворота, иди! Игорь, хорош. 15 автогол. Давай, судья, команда тянет время. Команде за хорошую игру. Спасибо вам. Там линии там свистнули, надо рассказывать. Собрались, разошлись по углам. Блядь, сажали не туда. Первый мяч. Юр, не тяни к нему мяч. Касай! Готов! Ну, давай! Давай, блядь! Дима! Дима, сзади, Дим! Дима, блядь! Есть! Точнее, Юр. Юра и Дима на своем. Да! Димочка, давай. Да. Тихо! Еще. Влад. Дима, набирай назад, блядь, или поменяйся. Влад! Шире, проводи, Лёх. Дима, Даром. Хорошо. Что вы все едете домой? Юр, иди. Шире есть. Далее один. Да. Все. Хорош! Даром не пропадает. Номер 9 автогол. Давай на своей, не лезь. Давай, Лёх. 3-2, дальше. Пиши, Лёх. Лёх. Даром. Номер 6.
Ну а это, слышишь, сама потолка. Шах от штанги, чтобы тебя ударили, ты как вот в тебе, я от тебя залетал. Игроков распределить, кто к кому бежит. Влад, правее, Влад. И ближе к воротам. Ближе к воротам. Здорово. 5. Хорош. Хорошо! Лысый, ты дал его. Саня, перед тобой держи. Леха! Дура, касание. О, 8 номер. 17. Сразу мысль поднимается, игроков находь. Индикатор звука, блядь. Давай, давай! Леша, отдай, Леша! Я сам, блядь! 5. Снег, снег! Юра, Юра есть! Юра! Решайте, вас трое, пацаны! Ай, хорошо, Просматривай. хорошо, давай, давай! Влад, садись его ниже, Влад! Вдвоем! Бежи, набирай быстрее! Юра, ногу, Юр. Ногу. Еще. А кто встретит? Серый, встречай! Все. А просто кипера нафиг молодец! Миха, проси, Миха есть. Юрий, бежи! Да. Сзади, сзади, сзади! Сохраняй, сохраняй мяч. Побежали! Спина, ребят. Но он рукой будет. И я думал. Юра. Так прыгал. Центр не дай, центр не дай. Вот он. А вы говорили! Подойди! Слышишь, а какие призы были? Давай! Ворота, иди! Игорь, хорош! 15 автогол.